Всем привет, ребят, нужна помощь. 3 года искал стук, где в подвеске. Оказалось, это не подвеска, а при легком ударе по топливному баку происходит примерно вот такой звук. Похоже как на шарик. Вот даже сейчас продолжает он раскачиваться. Вот, если просто бак покачать с топливом, вот он сейчас в открученном положении, то звука этого нет. Именно только при ударе. Помогите, что это такое, кто знает.